Сегодня я очень благодарна всем, что нашли частичка времени, чтобы присутствовать на наш концерт. Наши мальчики приготовили именно для нас любимых, для нас девочек, очень хорошее мероприятие. Мама драга, чаш путя, сеть дорезды зивата, букури ясана тати, молдорок шиспорен тати. Майкуца юбита, ася зилата, софи ферчита, денини мазря. 8 марта, дорогая бабушка, моя родная, будь счастливой, не болей, в мире нет тебя родней. Ангел пусть оберегает, светом душу наполняет. За все тебя благодарю, бабуля, я тебя люблю. Сестричка ненаглядная, с чудесным женским днем, пусть мысль лишь приятная и в жизни все путем. Пусть лучше, чем загаданы, мечтания оживут, и ангелы небесные от всех проблем спасут. К микрофону приглашается Хворостов Владислав. 8 марта словно праздник день рождения, я эту песню от души для вас пою. Дарите женщинам цветы, дарите радости, дарите женщинам красивую любовь. Дарите женщинам стихи, дарите сладости, дарите женщинам приятный пару слов. Дарите женщинам цветы, дарите радости, дарите женщинам красивую любовь. Дарите женщинам стихи, дарите сладости, дарите женщинам приятный пару слов. Говорят, что наши мамы ангелы, но дети тоже наши ангелы. И в этом сейчас вы убедитесь сами. Раз до твоего рождения летали дети в облаках и ждали того мгновения, когда окажутся на маминых руках и спустятся на землю по Божьему решению. Вы слышали новость? Нас отправляют на землю! Боже, а как страшно, ведь я совсем-совсем ничего не умею. Здесь мы свободно поем и летаем. Как жить на земле, мы совсем мы не знаем. Кто нас научит любить на земле? Руки молитвы нас услужат к тебе. Боженька, милый, ты нас научи. Спокойствие, дети, смотрите. Вдали ангел нас молит Бога в ночи. Он нас научит всему понемногу. Так что, друзья, скорее в дорогу. Стойте! А как ангела звать? Это секрет? Мама наша ангел, секрета здесь нет. Послушайте, дети, вы меня не смешите. Ерунду здесь болтать, прошу, не спешите. Ведь говорят, что ангелы пропали и на свете больше не живут. А ты не верь, у них лишь крылышки отпали, теперь их мамами зовут. Часто просыпаюсь я ночами и молитву Богу приношу. Господи, ты дай здоровье маме, больше ни о чем не попрошу. Мама нас ждет, скорее, друзья, там впереди родная земля. Попросим лишь только сейчас мы у Бога, чтоб была легка в нашей жизни дорога. Я тебя люблю. Мы